Держать топтышку на руках — это одно удовольствие. Он такой невероятно плюшевый, небольшой, мягенький, как игрушечный медвежонок. Ему очень идет кличка Топтышка. К сожалению, всю жизнь этот чудесный песик провел в приюте для животных Сириус Киевской области. Он уже не молодой, такой вот недоверчивый, бывает ворчун, но абсолютно перспективная собака. В домашних условиях он бы расцвел. Подарите Топтышке дом, приезжайте знакомиться с ним, приезжайте завоевывать огромнейшее сердце Топтышки и забирайте такое вот солнышко.